Алина и до момента, когда ей присвоили это высокое почетное звание, была лидером нашей команды, она и после этого осталась лидером. И плюс я хочу добавить с приходом и игроков новых она не потеряла ни себя, и, и команда ее не потеряла. О какой-либо звездности я не могу говорить ничего, потому что это игрок, всегда стремящийся к победе и всегда команду, ведущий к победе. Очень тепло приветствовала ее область, в том числе губернатор, который сегодня присутствовал вместе с президентом клуба на нашей игре и сейчас только что поздравил команду в раздевалке. Вот, и в момент, когда ее поздравляли в городе, это была очень такая атмосфера. Ее принимал губернатор у себя в кабинете и очень торжественно и очень высоко ценят ее в области и в клубе очень высоко ее заслуги ценят не только прошлое когда вот благодаря чему она стала лучшим игроком европы но и в данный момент именно то что она приносит клубу и нашей области